чудовищ и кентавров, про огромных динозавров, про далекие планеты, метеоры и кометы. Все тайны огромной вселенной пора разгадать. Хочу все знать. Почему попугаи разговаривают? Если вы прожженный мизантроп, но иногда хотите с кем-то пообщаться, не отчаивайтесь. Найти собеседника можно и в мире животных. Представители фауны нередко имитируют звуки друг друга, чаще чтобы избежать участи стать чьим-то обедом. Но некоторые особи могут имитировать чужую речь по собственному желанию. Самые профессиональные пародисты — попугаи. Они способны воспроизвести что угодно — кашель, скрип, рыдание, звук дверного звонка и даже песни скриптонита. Кстати, в отличие от него, у этих пташек с дикцией все в порядке. Существует теория, что все это из-за размеров языка. У попугая он такой же большой и толстый, как у человека. Однако у ястребов и соколов строение языка схожее, но из них и слова не вытянешь. В целом, птичий голосовой аппарат отличается от человеческого. У пернатых две гортани. Верхняя, как у млекопитающих, и нижняя. Причем главную роль в образовании звуков играет именно нижняя, которая устроена намного сложнее. В ней, как правило, два вибратора, работающих независимо друг от друга. Интересно, что при всей разговорчивости у попугаев нет голосовых связок. Для беседы крылатым приходится напрягать мышцы в горле. Таким образом, воздух через трахею попадает в так называемый сирингс – голосовой орган птиц. Раньше считалось, что попугаи разговаривают потому, что умеют мыслить и произносят определенные фразы специально в личных целях. Но версия не подтвердилась. Птички, как старые магнитофоны-кассетники, просто автоматически записывают то, что часто слышат. И весь секрет этой суперспособности в структуре мозга, которая разительно отличается от большинства других птиц. У всех певчих в прошивке есть специальные песенные центры. Нейроны в них отвечают и за пение, и за обучение новым звукам, что впоследствии помогает подражать окружающим. Но попугаи более прокачанные. Их мозг покрыт специальной оболочкой, которая помогает усилить процесс учебы. Кстати, такой же навык был у новозеландского короче говоря, дальнего предка попугая, который появился аж 29 миллионов лет назад. Он пользовался способностью имитировать звуки, чтобы болтать с друзьями по стае и защищать свою территорию от хищников. В общем, ген разговорчивости у попугаев передается по наследству. Но далеко не всем. Поскольку в мире попугаев более 300 видов и 80 родов, то и таланты у каждой породы свои. Например, розеллы голосят как оперные певцы, а вот в разговорном жанре — аутсайдеры. Попугаи ара могут запомнить от силы слов 10. Но молчунами их не назовешь. Эти птицы будут раздражать пронзительным звуком не хуже автомобильной сигнализации в 3 часа ночи. Однако они круче многих болтунов. Своим самым крепким на планете клювом эти пташки могут запросто перекусить человеческий палец. И даже этого не заметят. А вот какаду — отличные ученики и запоминают сотни слов. Но за свою жизнь, которая может длиться и до 90 лет, используют не больше 20. Зато исполняют кувырки и трюки на уровне профессиональных гимнастов. Волнистый попугайчик — самый популярный домашний житель. Помимо четкой речи, которой позавидует и опытный логопед, способен вертеть головой на 180 градусов и частично светиться под ультрафиолетом. С таким даром можно было бы и спокойно молчать. Но лучшие полиглоты — серые попугаи, которых также называют жако. В их встроенном словарике помещается до 1500 слов. Такому многие люди позавидуют. Впрочем, кроме попугаев способностью говорить, обладают их конкуренты — тропические скворцы и вороны. Правда, из-за строения языка человеческая речь у них получается не очень четко. Кстати, исследования показали, что вокальные зоны мозга попугая тесно связаны с участками, которые контролируют его движение. Там были обнаружены так называемые паттерны генной экспрессии. Именно они помогают птичке еще и неплохо двигаться в такт музыки. Так что, если вы счастливый обладатель попугая, присмотритесь. Вдруг у вас в клетке живет собственная пернатая суперзвезда. Хочу все знать. Что такое огонь?
Использовать огонь люди начали еще до того, как стали людьми. В смысле, наш вид, Homo sapiens, появился на планете 50 тысяч лет назад. А вот первым следам использования огня 1,5 миллиона лет. Тогда самым умным на Земле был Homo habilis – человек умелый. С точки зрения физики, огонь — это газообразная среда, в которой видны раскаленные продукты горения, или, говоря языком химии, реакции окисления. В школе вы наверняка слышали про 3 агрегатных состояния вещества — твердое, жидкое и газообразное. Так вот, это неправда. В школе все упрощают, чтобы бедные ученики не путались. На самом деле, агрегатных состояний примерно 1,5 десятка. О точном количестве физики пока не договорились. Однако на почетное 4-е место все они ставят плазму — ионизированный газ, в котором электроны частично оторваны от родных атомов. В огне тоже есть некоторое количество плазмы. Чем горячее, тем больше. А при нескольких тысячах градусов остается почти чистая плазма. Но так или иначе, с точки зрения физики, и огнемет, и мечи Дарта Вейдера из «Звездных войн», да простят нас фанаты, оружие с одинаковым принципом действия. Но это не точно. Есть мнение, что световой меч, он вроде как лазерный. В общем, зря мы это начали. Итак, пламя свечи или костра состоит из светящихся в потоке раскаленного газа мельчайших частичек золы и копоти. Чем их меньше, тем бледнее пламя. Например, топливо современных самолетов, авиационный керосин, настолько чистый, что горит практически бесцветным пламенем. В отличие от керосина осветительного, того, что используется в керосиновых лампах. В нем, наоборот, много всего намешано. За счет этого пламя получается ярким. Сам огонь может быть цветным в зависимости от химических элементов, которые присутствуют в топливе. Примесь солей натрия, например, даст оранжевое пламя, а меди — сине-зеленое. Калий дает бледно-фиолетовое пламя, стронций — карминово-красное. Этому свойству найдено по меньшей мере 2 практических применения — в фейерверках и спектральном анализе. Изучение спектра пламени позволяет определить химический состав помещенных в него веществ. Видов пламен, да, у этого слова есть множественное число, десятки, если не сотни. Форма языка пламени, его цвет, структура зависят от многих условий: вида и соотношения горючего и окислителя, характера движения газовой среды. Всего не перечислишь. Кстати, гореть может и обыкновенная вода, только в качестве окислителя нужно использовать фтор. Голубоватое пламя очень похоже на то, что дает комфорка кухонной плиты. В качестве бонуса выделяется кислород. Температура пламени тоже может значительно различаться. Рекорд принадлежит веществу под названием дицианоацетилен. В среде газа озона он полыхает при 5730 градусах Цельсия. Это больше, чем на поверхности Солнца. Кстати, бывает и холодный огонь. Для создания спецэффектов часто используют этиловый эфир борной кислоты, который создает видимость красивого зеленого пламени. Но по сути, это не горение, а особая фотохимическая реакция. Хочу все знать. Можно ли чихнуть с открытым ртом? Ну а пока вы пробуете, расскажем, откуда вообще у нас эта сверхспособность. Человек разумный чихает уже около 200 тысяч лет, с того самого момента, как сформировался наш биологический вид. Это так называемый безусловный защитный рефлекс, который нужен для очистки слизистой оболочки носа от попавшей туда пыли, частичек кожи, бактерий и вирусов. По сути, чихание — это тот же кашель, только не через рот, а через нос. И это не всегда связано с простудой. К примеру, примерно четверть населения планеты чихает, глядя на яркий свет. Чихание вызывают различные вещества и даже боль. Попробуйте, например, выдернуть волос из носа. Есть вообще необъяснимые случаи. Например, жительница США чихала по 12 тысяч раз в сутки. Другая чихала пореже, зато 2,5 года без перерыва. Третья точно по часам. В момент чихания воздух из легких вырывается как гоночный болид. Буквально. Скорость потока примерно 400 км в час, что позволяет выдуть все ненужное. Занимает процесс пару секунд, но при этом в нем участвуют и слизистая носа, и гортань, и небо, и язык, а еще головной и спинной мозг, многочисленные нервы и мышцы, вплоть до брюшного пресса и диафрагмы. Может ли такой ураган нанести вред?
Конечно, сильно чихнув, можно потянуть мышцы, заработать смещение позвонков, разрыв барабанной перепонки, гортани или пищевода, перелом слуховых косточек. Список возможных проблем длинный и неприятный. Можно даже умереть, например, от инсульта, оторвавшегося тромба или разрыва аневризмы. И такое случается, правда, крайне редко. Но если сдерживаться, зажимая рот и нос, шанс навредить себе резко возрастает. Представьте себе взрыв в закрытой комнате. Кстати, с широко открытым ртом чихнуть вообще невозможно. По задумке природы, воздух должен пройти именно через нос, а не выстрелить в холостую. Ранее считалось, что брызги при чихании разлетаются на 2-3 метра. Но совсем недавно ученые, исследуя распространение коронавируса, устроили соревнование по чиханию на дальность. Рекорд — 8 метров. Какая там социальная дистанция в 1,5. А еще с чиханием тесно связаны слезы и слизь, она же сопли. С их помощью организм промывает слизистые. В соплях вязнет все лишнее, а потом комок отправляется в желудок, где нейтрализуется и переваривается. Даже если вы здоровы, за день набегает примерно пол-литра. Звучит отвратительно, но без этого лакомства мы бы с вами давно вымерли. А еще чихать – это приятно. Во время чихания поток воздуха с силой бьет по носоглотке, воздействуя на мозг. Это вызывает прилив бодрости и улучшает настроение. Многие считают, что физиологически чих – это как микрооргазм. Изучением вопроса вроде как даже занимались британские ученые. И да, нашли много общего. Дело в том, что в обоих случаях в организме временно останавливаются, всего на несколько мгновений, многие жизненные процессы. Поэтому и говорят, что оргазм – это маленькая смерть. Кстати, есть данные, что чихание вызывают мысли о сексе. Так что если при разговоре с тобой кто-то постоянно чихает, возможно, он вовсе не простужен. Но маску, на всякий случай, все-таки надеть стоит.